Открываем коробку. Холодильник. Поставим ключ сова. Это мамешок. Это молоко. Это мороженое. Это чайник. Где рыбка? Рыбка. Кукуруза, клубника, торт. Нет. Это морковка. Морковный торт. Это кукуруза. Знаете, ходить может петь песни. А еще ходить разные одуковые, чтобы они испортили. Там есть кури. Там вода. Вылазим в воду. Пока вода морозится, давай наклеим наклейки. Холодильник. Это песни. А это гусь. Пончик. Это что? Это любовь. Лав. Я могу. Смазь. Теперь самолет.